татарских полях, та на козацких шляхах. Тоже не вовки сіроманці хвилять та проквиляють. Тоже не орли чорнокрильці кликочуть, попід небесами літають. Ни за синими морями, ни за темными лесами, в краю привольном Поднепровском жил-был народный богатырь Котигорошка. Мы вам, молодца, покажем, о нем сказку вам расскажем. Эй, кобза моя, де ж мені тебе діти? А чи на могилі положити? Будуть буйні вітри по степу пролітати. Твої струни зачіпати і жалібно вигравати. Іздалека йдеш, Кобзарь? Ох, іздалека. Хожу по земле, прислушиваюсь, к людскому горю присматриваюсь. И что же ты увидел? Услышал. Если бы слезы собрать народные, более полноводной реки не было бы на свете. Плачут сироты, плачут вдовы, плачут матери, проклинают змея. Да, жизни от него нет. Там украл девушку, а там косарей с поля забрал в свое царство. Села сжигает молнией. Так нужно его убить. Верно, мальчик. Только простому человеку его не осилить. Нужна богатырская сила. Есть в нем сила. А как тебя зовут? Иванушка. А прозывают Котигорошка. Ну, Котигорошка, расти здоровый и счастливый. Прощайте, люди добрые. Счастливого пути. Добрый путь. Сюда! Жизни от него нет! Степан, иди сюда, помой! Давай, давайте поможем. Ну, дружно, взяли. С того конца. Ну, давай, взяли. Ну, давай, ну, да снизу бери. Ну, раз, два, взяли. Еще все, ну, давай. Нет, этого камня нам не сдвинуть. Тут пару хороших быков надо запречь. Да и то не вытащишь. Да. Можно я попробую? Куда там? Ну, покажи. Давай, попробуй. Он такой маленький. Иванушка, мой сынок раздавит тебя. Что вы, мам, так испугались? Он совсем не тяжелый. Вот это какая сила.
что, цыганка, смотришь так злобно на моего сына? Будет ему дорога дальняя, дорога трудная. Испытает он горе великое. Зачем беду накликаешь? Не будет у него счастья. Выпадает ему преждевременная смерть. Вон! Вон отсюда, вон! Не будет тебе покоя, а будет вечное горе. Вечное горе! Ты жив, здоров, Катигорошка. Цыганское гаданье не сбылось. Аленка моя! Велел. Да, брат мой. Красивая. Ее избрал? Да. Мама! Я пойду в царство змея.
Я освобожу Алену. Сын мой, я от зорюшки до зорюшки буду ждать тебя. Прощай, родной. Возвращайся скорее с сестрицей Аленушкой. Я вернусь, мама, жди. Труден у тебя будет путь. Труден и опасен. Вот она. Бескрайняя, таинственная и жаркая пустыня. Когда-то в ней зеленели травы, шумели деревья, омытые росами и теплыми дождями. Но змей сжег здесь все живое и мертвой стала земля. Видишь, как свернулись листья, увяли, почернели. Вода! Категорошка. Погибнешь. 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 Погибну! Пройду! Чтобы Катя Горошка сюда попал.
руки-ноги поломал, до царства змея не дошел и Аленки не нашел. Скороход, помоги мне, малыш. Сейчас. Какой-то злой человек заколдовал листья. Вот я и прилип к ним. Ну, спасибо, малыш. Я тебе тоже когда-нибудь пригожусь. Ты только кликни меня. Ну, прощай. Прощайте, дядя. Устал ты, Категорошка. Уснуть бы, но спать тебе нельзя. В полночь придет сюда конь Добрян. Вырви из его гривы серебряную волосинку и отпусти коня. А как понадобится тебе Добрян, сожги волосинку, и он сразу к тебе явится. Смотри, не проспи. Будешь ты мне верным другом, конь Добрян. Спасибо тебе, конь Добрян. Когда понадобишься, позову. А теперь беги!
Куда идешь, мальчик? Царство змея. Сестрицу Аленку из неволи выручать. Да вот не знаю, как через эти горы пробраться. Доброе дело задумал ты, парень. Открыл бы я тебе эти горы, да видишь, прикованный стою. Нет силы у меня. Давно я ничего не ел. Вот тут есть у меня хлеба немножко. Возьмите. Спасибо. Спасибо тебе, друг. А теперь я тебе помогу. А как вас зовут? Вернигора. Теперь иди. Спасибо. Почему не работаешь? Руки болят. Я отдохну немного. Руки болят. Будешь работать. Болят руки. Будешь работать. Будешь работать. Будешь работать. Будешь работать. Работай. Поставлю я здесь капкан, и пусть попадет Котигорошка. Помоги, помоги, паук. Попадется Котигорошка, с белым светом распрощается. Передо мной очистой водой. Вот
теперь ты с белым светом распрощайся. Не выйдешь отсюда, не выйдешь. То я тебе говорю, слуга змея ок. Эй, ты, дедок! Где ты? Покажись! Я сожгу тебя огненным дождем, сожгу! Огненный дождь, тучи грозные, развейся, огненным дождем не лейся. Нет, не отпущу. Я тебя проучу. Отпусти меня, Котигорошка, отпусти. Смилуйся, Котигорошка, пожалей. Тебя жалеть? Я тебе покажу. Я с тобой еще встречусь. Я тебе. Я тебе этого не забуду, Котигорошка. Я тебе этого не прощу. Девушка, как тебя зовут? Лебедушкой. А как ты сюда попала? Танцевала я на лугу с
подружками. Потом кто-то обвил меня черными крыльями. Вот так и Аленку мою змей забрал. Да-да, змей. Я тогда ничего не помнила. А потом, когда очнулась, смотрю, а вокруг лес шумит. Скалы высокие. И слуга змея, ох, каким-то зельем меня поит. Зачем? Не знаю. Только с тех пор стала я зачарованной. Когда вечер наступает, я не могу спать. Какая-то сила тянет меня к воде. И я иду, иду, ищу лесные озера. И так всю ночь. И долго ты будешь такой? Пока змей не погибнет. Бедная девушка. Я убью змея. Я помогу тебе. Убьешь? Нет. Победить его нельзя. Нет. Вернись. Вернись к людям. Они тебе помогут. Сестры мои, зовите гостей заморских, будет пир великий. Ох, что? Ой, это счастье. А неужели змей, твой родной брат, тебя не кормит? Нет, не кормит. Вот сегодня на банкете поедим, да еще и выпьем. Живо, живо, бей их. Пусть подают на стол, а я пойду смею доложу. Живо, живо! Под столы! Идем! Быстро! Под столы! Дядя не боится тебя. Я же людоед. Я есть хочу. Я. Я есть.
есть хочу. Красотка! Ягодка! Ну, какая сила на свете может сразиться со мной? Есть. Есть, есть такая сила, мой повелитель. Никто и никогда не отваживался пройти в царство мое. Путь сюда закрывают леса дремучие, загораживают горы высокие. Да-да, но мой повелитель, он прошел через леса дремучие, через горы высокие. Я сам слышал такой грохот камней, что подумал, началось землетрясение. Кто он такой? Кто? Кочегорошка. Не страшен он мне. Нет у людей меча, которым они могли бы меня победить. Права была лебедушка. Помогли тебе люди, Котигорошка. И вот уже готовят меч. Вольные казаки запорожские снаряжают тебя в путь дорогу дальнюю. Теперь ты дойдешь к змеиному царству. Счастливого пути, сынок. Путь к царству змеиному. Воды бы тебе испить, Котигорошка, но до воды далеко. Ох, как далеко. Котигорошка, забыл ты о волосинке. Сожги ее, и конь Добрян к тебе явится. Конь Добрян!
Явись! Прощай. Мальчик, хорошая вода? Хорошая. Это, мальчик, вода не простая, а живая. Смотри, какая красота от нее. Пойдем. Людям она пользу приносит. А злые от нее в камень превращаются. Возьми. Это живая вода. Живая? Да-да. Мальчик, плавал ты на корабле? Не приходилось. А летать приходилось? Во снах летал. Видишь дуб? Вижу. Это не простой дуб, волшебный. Если бы нашелся в мире молодец, который мог бы его срубить, то из этого дерева можно смастерить летающий корабль. Кто срубит, тому и корабль достанется. Летающий корабль. Можно я попробую? Сруби. Попробуй. Эй, корабельные мастера, идите-ка сюда. Он сейчас дуб волшебный рубить будет. Что, крепок? А ты еще попробуй. Селенки маловато. Пробуй, пробуй. А ну размахнись еще разок. Темное, змеиное. Будь осторожен здесь, Котигорошка. Ловись, рыбка маленькая и большая. Ловись, рыбка маленькая и большая. Слушай, людоед, ах, какая вкусная уха была у моих друзей, ах, какая вкусная, вот что там было, и перчик, и лавровый листочек, и цибулечка, и старым салом заправлено. О-о-о!
Для вас, стражи мои, будет работа. Слушаем, брат. Приказывай, брат. Если Категорошка придет сюда, встретите его по-нашему. Встретим, встретим. По-змеиному. Наливайся ядом смертельным. Пусть попробует тебя Категорошка. Навеки с белым светом распрощается. Категорошка. Да. Будем мириться или биться? Биться? О, биться. Категорошка, тут тебе и умирать придется. Стрела отравлена. Ну? Если вельможный повелитель, твой старший брат Есат погиб от руки Категорошка. Категорошка! Категорошка где? Если вельможный, умнейший повелитель мой, Категорошка на лесной дороге от отравленной стрелы умирает.
слышали? А теперь, гости мои дорогие, приглашаю вас на свадьбу. А невеста кто? Интересно посмотреть на нее. Свадьба. А кто жених-то? Смотрите. Женой моей будет сестра Категорошка Аленка. Сестры мои, приказываю вам, оденьте Аленку в свадебные одежды и приведите сюда. Змей не любит слез. Забудь о свободе. Никто тебя не спасет. Нет в живых твоего Категорошка. Не верю. Где мой брат? Убил его отравленной стрелой, слуга мой верный Ох. Забудь навеки брата своего. Покорись. Свобода мне дороже жизни. Не покорюсь я тебе. Никогда. Тогда, сестры, вы знаете, что нужно делать с непокорными. Воды пить. Скороход, скороход, где ты? Кого из беды выручаешь? Друга моего Категорошка. Знаем его. Храбрый парень. Скорее беги, добрый человек. Спасет его только живая вода. Бегу. Теперь ты спасен, Категорошка. Добрый молодец. Попробуй наших сластей. Ешь, Категорошка. Ешь. Что случилось? Что случилось, я спрашиваю? Кто такой? Категорошка! Живая вода, вручай! Категорошка, наконец-то мы рассчитаемся с тобой. Будешь биться? Буду. Музыка.
ты удивлен, Котигорошка? Где трон стоял, колодец появился с прозрачной студеной водой. Ты змея победил и ожила, украсилась земля. А где сестрица, Аленка? Я знаю, где она. Пойдем, Котигорошка. Аленка! Аленка, сестрица моя, проснись! Проснись! Мертвая. Живая вода. Домой летишь, Котигорошка, цветущий, вольный, Поднепровский край. Я не виноват, это змей виноват, а я хороший. Пошли, пошли. Зачем его судить? Он и сам нападет. Пошли. Ой-ой-ой, смотри, сейчас не бил, а?
пусть отныне на всей земле не прольется ни одна капля крови, чтоб люди жили в мире и дружбе.